Греши, дитина Богу, де ти, дитина Богу, в халомах хазива айтина Богу, сейса дитина Богу. Песня, которую я сейчас пел, это песня Вахи Идрисова. Он народный артист Чеченской Республики, ему сейчас 79 лет, он танцевал в ансамбле «Войнах» еще в СССР. Вот он написал эту песню «Дэши, дэтина, во-во». Вот эта песня, это его песня. Его сын мой друг, он спросил своего отца, чтобы я спел, можно, не можно. Вот он разрешил, я вот чисто с другом сидели в машине, он мне сразу говорит, давай спой эту песню. Я первый раз, он мне так текст поставил, типа сразу написал, текст ставлю, сначала один раз по тексту пою, потом без текста, просто на видео, просто одноминутное там видео записали, просто закинули в рилс и пошло. Потом сам влюбился в эту песню. Каждый в этой песне видит свою историю, я не знаю. Мне рассказывал мой друг, сын этого Вахи Идрисова, вот, он говорил, что его отец, до того, как еще он, в то время он еще не был рожден, где-то ему было 19 лет, ему отцу, у него была любимая девушка в горах, вот. Он мне даже историю рассказывал, как была написана эта песня. И ему пришлось поехать в армию на 2 года. И он, когда уезжал, вспоминал о своей любимой, типа «Дэши дитина Богу», он представлял эту девушку как себе, как золото, как серебро, представлял ее своей душой. Она была всем для этого человека, вот. Так и была написана эта песня. Второй куплет мне очень сильно нравится. «Уйран цагурт я бохуш, сюйран гуряц я бохуш, деги езер хогуряцер я бохуш, асмасет исер хвега». Он уже уехал в армию, он там уже мечтает ее увидеть, хотя бы увидеть утром, мечтая увидеть ее вечером, мечтая о том, чтобы ее увидеть, он по ней тоскует. Я недавно закинул просто опросник, чисто для интереса. Там, по-моему, где-то 5 или 6 вопросов было, именно подряд спрашивали, кому вы посвящаете эту песню, кого вы там оставили в горах, вот все такое. А это вообще не моя история. Песня, которую вы бы хотели исполнить, но авторство принадлежит другому человеку. Может быть, что-то из репертуара того же Имрана Усманова? Ну, конечно, есть. Как? У него очень красивая песня. Ну, всеми любимая его песня «Зама». Берелях вайдыне мелдока хиетара. Беллаша гайуя душ хиетарахан. Дюния кахло элча цунах цахиетар. Муатта цемуя тура солур вухам. Йопона хэгушхан йогу шел велча. Жималли шьехе нахца бобайхам. Марзуа дайолу кахакад мелча. Кан велча даболу дюния начам. Замам.